Два человека пострадали в Китае в результате мощного взрыва, который прогремел в жилом доме. Момент взрыва запечатлела уличная камера видеонаблюдения. По предварительной информации, взрывчатка была отправлена по почте. Накануне таким же способом были взорваны еще 17 объектов. Погибли 7 человек, двое числятся пропавшими без вести. Более 50 доставлены в больницы с ранениями различной степени тяжести. Сейчас в провинции Лючжоу временно прекратили доставлять любые посылки. Как уже выяснили следователи, взрывчатые вещества разным адресатам разослал 33-летний мужчина. О мотивах его поступка пока ничего не известно. Преступление не стали квалифицировать как